Много работы с беременными посвящено тому, чтобы рассказать современным, цивилизованным, начитанным женщинам о том, как в природе это должно было бы происходить. Цивилизация почти уничтожила чувствительность к себе и чувствительность женщины к телу. Кора головного мозга конкурирует за право быть главной в родах. И, в общем, это ломает все, потому что роды – древний процесс. Где-то с 30-й недели беременные женщины выглядят немножко дурочками всегда. То есть они все забывают, они очень плохо концентрируются. Это потому что природа вытесняет сознание, чтобы этот древний процесс вышел. Большая часть обучения и психологической поддержки заключается в том, что женщина должна ощутить, что это нормально и что так у всех. А что главное для беременных? Ну, мне кажется, на всех этапах осознанность. Прости, пожалуйста, за такой пример это не в камеру. Мне просто доктор в последних родах. Я так третий роды, я так мне так было больно, я так не хотела долго мучиться. Роды длились полтора часа, фигня вообще на уровне там 15-16 часов там в первых родах. И я тужилась и, и уже не могла остановиться, не хотела остановиться, кричала, что мне больно, все, я рожаю сейчас. Доктор мне говорит: "Подожди, надо подождать". Я, я говорю, я не буду ждать. А доктор мужчина. И он стоит рядом и говорит, так, тебе осталось 30 секунд. Давай проведем их достойно. И вот слово достойно. И все. Я остановилась, стала дышать. В родах осознанность будет означать не то, что ты не кричишь или тебе не больно, а то, что ты готова слышать, готова действовать и готова отдать кусочек своей жизни в пользу того, чтобы твой ребенок был здоров. Ну, не думать только о себе скорее.